Дэн, ну как так? Ну это уже, наверное, традиция, да? А почему у тебя же мордашка в воде? Потому что как электровеник собирается. Поехали. До ларька. До ларька, блин, вот так вот. Съездили. Погодка вообще милое дело. День ты выбрал отменный. То, что надо. Нам вообще-то налево завернуть надо. Никит, как впечатление? Вот первые 500 метров проехали, как? 500 метров ничего. Да, то есть силы еще есть, да? Загрузка, когда возвращался, вспотел неплохо. Вспотел, да. Что ты забыл купить? Семки! Да, но это мы купим там. Так что, мы не материмся, да, на камеру? Да, не материмся. Мы не материмся на камеру. Мы не материмся на камеру. Пип. Не, ну пикать не интересно. Ну вы говорите, когда мне пикать, блин. Пип. Опоздал? Вот я, если честно, сейчас немножко даже сомневаюсь, когда мы едем. Я стоит ли нам ехать, да? Ты хочешь сказать, стоит ли тебе ехать с нами, да? То есть уже первые 500 метров, и ты уже сомневаешься. И там дальше этот синий ларек будет. Может туда заглянуть по поводу семок? Семечки. Это важный атрибут поездки. В говне, когда месяц, это ж, в говне-то месяц, так, в говномесы, мы же, да, говномесы, да. Все? Успокоился? Я предпочту немного помолчать. Правильно. Едем дальше. А что ж вы сразу замолчали? Давайте рассказывайте, какой здоровый образ жизни вы ведете. Хорошая погода, сегодня как раз самое время, чтобы поехать, Самое время бросить курить. спортом заняться. Да. Как Дело в том, зовутся что- это, как зовется этот вид спорта? А? Алко-велоспорт. Алко-велоспорт. Приобщайтесь. Вот, значит, Звоните как. Виталию Шестакову, он вас приобщит. Ага, лялякаешь мне. А кто больше всех в кадре с бутылочкой появляется, а? Кто? Не Виталий Шестаков Сергеевич, только а? снимает, поэтому он не появляется с бутылкой в кадре. Тянется, да. Вечно отбирает бутылку. Вообще просто от него невозможно просто. Постоянно прятать Да ты приходится. что? А почему глаза такие лживые у тебя? Какие Денис лживые? Ты Батькович. посмотри в эти честные глаза, ну. Дема. Верится ему всю правду сказать. Ох. Кто это говорит? Вот человек говорит. Езжай. Пока там я не видишь, ребята, какие крупные. Вижу, ребята, они хорошие ребята. Ну чё, борода, первая борода, да? Пробили колесо. Сломала. Ох, блин. Слышь, у тебя там выжимка цепи, смотри, 2 ножа. Ты опасный чел, а? Тормозил, надо было все делать последовательно. А я что-то... Ты ножами это делаешь? Ну, у меня... У меня специальные эти штуки. Прикинь, профессионально как, а? Оп. Кофе. А ну-ка, мне просто интересно, где ты ломанул его. Подлюка. Есть контакт? Нашел? Да. Вот она. О, и у меня есть. Ты нашел тоже, да? Ага, вот она. Сволочь. Там пробило что-то, да? А вон какая-то Иголочка. иголочка. Ну вот она, походу, ее и долбанула. Давай я пока заклею. Да зачем клеить? У меня это самое. Покрышка есть. За 3 минуты ты колесо поменял, да? Покрышку, покрыху.
Я? Да. Ну, со всеми сборами. Вот до сих пор меняю, считай. В нашем случае. До минут Можно 5 было бы отсюда, реально да? просто заклеить и вставить ту же самую покрышку, блин, обкатал бы сразу. Ну, Причем вот эта клейкая херня, сколько она стоит? Рублей 50? 200, наверное, да? я не помню. Не, 150, по-моему. 150 150, стоит. 150. Там 6 наклеек, короче, блин, хватает вообще на урок. Я думаю, можно и жопу посадить. Здравствуйте, многоуважаемые зрители! Сейчас мы проводим Уже поиск всё. местоположения, где нам дислоцироваться на ночлег. Ну ты снимаешь вообще-то другое место. Дядю. Дядя сейчас вещает, а ты меня не снимаешь. Что это такое? Что это за режиссура тут? Видеосъемка, что? Садись, хули вы? Брось, выкинь, все, ты не умеешь ничего делать. Чуваки, мы можем грибов пожрать сегодня. Искупаться можно, смотрите, вообще за Ага, тут кабанчики приходят и воду пьют. И по ночам придут. Ага. А вот Проверь, чувак, нет этих самых следов. подков. А то, может, накаркаешь. И чё? Да ничего не будет, чё вы, блин, это. Это ты ее так включил, что ли, да, Виталий? Нет, она уже включена была. Тут грибов целый воз, смотрю. Маслята. В общем, все рабы работают, операторы снимают. Оно где в темноте снимает, отлично. Это нет, вот та более-менее. Они не одинаковые. Мгм. Ну, участник велопробега. Передаю привет тем, кто сомневается, сидит дома. В общем, и не с нами. Вот сейчас в палаточке за плечами у нас где-то порядка 30-ки. Потому что выехали сегодня довольно Поздно. поздно, да. Но ничего, завтра наверстаем. У нас впереди отпуск. Всем респект. Оу. Вот человек продолжает искать излишки почвы, которые мешать ему будут принцессе на горошине спать. Вот, смотрите, вот это вот он копошится. Вот это вот. Принцесса на горошине. Давайте на это посмотрим издалека. Понаблюдаем за шебуршением палат. Идет работа идет. Виталий Сергеевич, какие ситуации? Ситуации анальные, блин. Шишки не кончаются. Как из рога изобилия. А позвольте спросить, а каким образом шишки и анальная ситуация совмещаются? Ну, всяко может случиться ночью. Грибочки. С братвой на природе. Это вам не хухры-мухры. Мухры-хухры. Сейчас, короче, готовим жрать. В общем, палатки стоят. Как видите, вон одна, вот там вторая. И сейчас кто чем занят. Все люди занимаются нормальным делом, блин. А я готовлю жрать. Нет, тоже нормальное дело. Надо, чтобы кто-то снимал. Вот у нас тут, грубо говоря, аперитивчик и сопутствующие к нему материалы, так сказать. Дорогие друзья, сейчас дядя Виталий. Папа Папа сейчас посмотрит, готово или нет. Да, там А дети уже тут слюной капают на костер. Там ждет замечательные колбасы от, в общем, купленные в магазине «Линия». Обуховского да, мясокомбината. Реклама. Да. Скрытая реклама. Причем, блин, фарш настоящий. не Чувак, замешан рви со всякими ее, приправами. рви. Ты ее долго будешь распаковывать, я тебе говорю. Да он, видишь, он просто думает, сейчас, если я распакую, а там Еще сырое, то фольга надо есть. паковать. А
А теперь мы начинаем ужинать. Вот это те самые обуховские колбаски. Купаты. Та-дан, та-да-да-дан, та-дан. Исполните, пожалуйста, композицию полностью. Та-да-да-дам, та-да-дам, та-да-да-да-да-да-дам. Oh yeah, we try. Ну, я слышал, ты хорошо спал. Да Прикол, не особо нахуй. хорошо, блин. А Никитос... Неудобно не на рюкзаке, блин, спать. Салам, братва. Знаете, у меня все было закрыто, комары летают. Вот так. А это Никитка, который полночи делал так. Да, спалось, кстати, достаточно хреново. Немножко не подрасчитал жесткость матраса своего. Вот. В общем, надо покупать надувной. Надувной. Да, и все будет такое. О, пошел, да? Ага. О, то есть это получается ты вслепую снимаешь. Вот так вот. угол съемки, что... Да. То есть не промахнешься, да? Да. Вот так вот. Печечка. Замечательная печечка. Тут дырки какие-то понаделал. Это система такая. Что хоть у нас за материал такой? Это кружки. Кружки, которые стоят 70 рублей А, в магазине. ага, это ты кружка в кружку, да, вставил? Ага. Ну, сообразил же. Да. Теперь нам надо... О, движочек. Движочек. Это вот этот приводочек, да, который ты все-таки разобрал, один из этих сидеромчиков. Да. Сейчас будем испытывать, будет тут его хватать. Ух ты. Ух ты, прикольно, блядь. Честно говоря, ветра сегодня не обещают. Да? Так, еще шишули. С другой стороны, это тоже не ветер. А ты это Топливо. дров привез, Щас, принес щас. пока? Вон, веток этих мелких. О, нормально. Пошел за пальчик. Отлично работает. Сразу поток. Ух ты, ты зачем такие дров, дядя? Я ж не поставлю эти. Ну не прогорят. Разошелся. Слышишь, а что получается? То есть вот через вот эти дырочки получается, да, все это? А я сначала, честно говоря, думал, что там дырка, вырез такой. Где вода? Вода в этом велике. Вот так. И все. Отлично. Берешь вот этот вот топочный материал. И подкидываешь сюда по чутка. Сырая. Лей, не. Да я, чтобы нам не брызгало. Топ. Засекаем время, да? Это чапельничек, да, такой? Сейчас засечем время, погоди. Но она дольше будет, потому что нету крышки. Часы показывают 6:47. Посмотрим, через сколько закипит почти 1,5 литра воды. Вот так вот. Закипит. Пламя отлично. Вкусно, сыто. Как оно все выглядит классно. Еще не приготовилось, а уже слюнки текут. Ха-ха. Такое бывает только на природе. Опаньки. А над головой-то Ребята, гром. блядь, не нравится. Давайте быстрее готовить жрать. Да, мы сейчас можем подобломаться, блин. Раннее утро. Часиков, наверное, 9 у нас, да? И 9. Еще 7 нету. Еще 7 нет. Вот так вот. 6:47. 6:47. Было, когда мы ставили Вот. кипятить. Гисметео опять что-то напутал. Не знаю, видно, не видно. Идет небольшой дождик. Очень хочется надеяться, что данный погодный феномен не будет усиливаться, чтобы мы комфортно и свободно, как говорится, отправились в путь. Вот. Сейчас мы Как иголками, холодная такая. в глубинке леса. Вот, ждем наш завтрак. Вот эта замечательная пятерочка подходит к
своей стадии готовности, кипения. Вот почему в жизни все так? Все, что вкусно, это все вредно. И есть, конечно, вкусные вещи, полезные. Он долго будет. Да? Смотри, ветра нету. Тучки стоят. Слушай, а вот зато он на тебя попадает и как-то немножко освежает. Вот. Ну, Спалось херово, немножко вот мутное состояние все равно, а вот он тебя как-то немножко бодрит, что ли. Она без крышки, поэтому можно считать, что она закипела. Ну-ка, 58 минут. 6:50. Было 47. 11 минут ждали. Долго. Ну да. О, ребята, чапельничек. Где он? Где чапельник? Вырубай, дядя Виталий, эту крутилку свою. Крутилку нельзя вырубать, пускай он прогорает. Сейчас мы еще чай будем ставить. А, еще? А где еще вода? О, тот момент. Еще добьем все это дело кофейком, чайком. Собственно, пока будем есть, оно докипит. А, у нас еще вон картошечка есть, надо картошечку примять. Чуть-чуть. Сейчас, не буди лихо. Сейчас как бахнет, блин, с градом. И будет тебе кончился. Шесть часов мальчик уже наливает. Ну, похмелится, голова болит просто на самом деле, скорее всего, не признается. Да не, ну не болит. Ну, у меня болит это затылок из-за того, что неудобно спал. Был. Сердце болит у меня за отечество, да. Блядь, сердце. Ты будешь, дядя Виталий? Да ну как-то. Мы приступаем к употреблению замечательного завтрака. Питательного. Вот. Настоящая рыба. Вкусная. Какая-то она. Что тут у нас? Ой, вверх ногами. Сардина. Сардина. Вот. Пахнет неплохо. Ну и доширак подходит к завершающей стадии готовности. Вот. Кстати, мне кажется, в железных мисках заваривать не совсем правильно, потому что уходит тепло, но другого нету, поэтому... Есть железные миски с двойным дном. А, там другой, да? Ух ты, что это у тебя? Перечек. Вот, кстати, если видно, вдалеке просто туман от дождя, вообще ничего не видно. Шикарная картинка, честно скажу, блин. Но, блин, мокрое вообще в говно. Вот мы оттуда сейчас как раз выехали. А куда мы сейчас направимся, Виталий Сергеевич? Мы поедем домой. Да, нам не Печалечка. Дождь закончился. В общем, пытаемся двигаться назад. Для чего только? Зачем? едем на запад. Непонятно. Там машина стояла. И все иномарки, понимаешь? Все иномарки в селе приехали на иномарках в храм, в службу. Я вообще просто. И это в селе. Чему ты возмущаешься? Я так и не понял. Я удивлен. То, что верующие ездят на иномарках? Нет. Или то, что в селе? В селе, да? Именно в То селе есть все должны в город ехать, да? Нет. Просто у людей в селе находятся деньги, чтобы купить себе А иномарку. почему не должны находиться? Они некоторые побольше, чем мы зарабатываем. У них сейчас страда идет. Да, Никита? Блин, это страда. Вообще. Мы беседуем сейчас на тему, какой достаток в селе. О, мы по сельским меркам. Дэн говорит, что не может такого быть, чтобы у всех были иномарки. А вон, смотри, колхоз, кстати, иномарки стоят. Иномарки и Волги. Волга — это показатель стабильности села. Да?
Волга это уже, блин, я не знаю, или... Прошлый век. Учитывая то, что село, по Раритет. которому мы едем, пару-тройку домов, Вон, дядя Виталий, обрати А внимание, толком-то слева, такой шиш, мелкий, а? смотри, какие шиши. Да, мы Летает в небе. только что выехали из-под тучи. Впереди вроде ясно. Парни, ну чё? Вот тут прекрасная дорога, кстати. Вот и свернем по ней. И начался дождь, по-моему, да? Квадрик сзади, слышали, кто там? Трактор, кто там? А тут еще дождь не шел. Слышь, ну Гисметьев, значит, не обманула, блин. В Осколе навряд ли сейчас дождь идет. Ехали на проселок. Решили попытать удачу. Может, в дальнейшем дождь нас не настигнет. А может и настигнет. Опять начало налипать на шинки. О, да, кстати, налипло хорошо. Чуть-чуть, правда, но... Это говорит о том, что в грунте пропал песочек и появился чернозем в больших количествах. Гляньте вообще, что это за пещеры. Ядрить, смотри, там вниз спуск аж идет. Ага. Только карьер какой-то, мел, может, добывают. Ядрить. Вот это мы приперлись. Здрасте, до свидания. Ого-го. Офигеть, а. Ух ты. да, впечатляет. Вот, а я только говорил, надо бы что-нибудь интересное найти, блин. Я думаю, туда стоит спуститься, парни. Ты глянь. Реально видно, какой слой чернозема. У нас на черноземье. Буквально сантиметров. Сколько тут? 40, да? И потом идет Это что мел. получается? А дальше дорожки нету, да? Это нам только туда подниматься, а мы там хер подымемся. Зато вон ласточкиных гнезд целый лос. Да, это меловой карьер. А кому ж мел тут нужен, а? Для чего он вообще? Интересно, насколько он старый, насколько он востребован сейчас. Мне кажется, судя по тому, что здесь чуть утоптано, пиздец как, он давно уже не востребован. Если здесь машины работали. Да, интересно. Вот такого точно не ожидал бы увидеть. Вот это да. Как же так? Может быть, здесь аномальная зона. Как тебе впечатление? Удивлен и восхищен. Всем советую быть здесь. Вот посмотрите, как мы ездим на велосипедах. Это непролазная просто чаща. Сейчас пытаемся это все преодолеть. Вылезти хоть каким-то образом к дороге. Завал на завале просто. Грибов вообще просто рай для грибника. Но сейчас абсолютно не до них. Продолжаем выбираться по эпическим просторам нашей родины малой.
Кое-как выбрались на более-менее ровную поверхность. По карте должны выйти на дорожку, проходящую внутри леса, и там должно быть озеро. По карте. Ну, посмотрим, что будет в итоге. А пока... Погода сейчас настолько психоделичная, Светит солнце, что, идет дождь. да, что просто, вот, не знаю, на душе что-то происходит такое прекрасное, а? А сейчас мы еще к озеру выйдем. Я думаю, там вид должен быть неплохой. Лесное озеро. Это что-то. Вообще, гляньте, как сон какой-то, не знаю. Удивительно. Ага. Главное, дорога светится, а небо темное. Да, вот оно и озерцо. Только без камерки проверяй. Пахнет костром. Ну вон, кострище. Нет, пахнет именно дымом. Что-то ждет. И Реально? вон тоже засидка какая-то. Looking back on the days, just wanna be free through the love in your eyes. Now I'm staring inside, just wanna be free through the love in your eyes. Sweet tides, pools of love. Вот такая немножко необычная дорога у нас. Дорога ее нельзя назвать. Это какая-то канава от сельхозтехники. И культура какая-то. То ли рожь, то ли пшеница. Но дело идет хорошо. По дороге в Мокрец нашли вот такую интересную штуку. Канавка, короче. Канавка, овраг. Канавка, маленькая канавка. Сейчас пойдем ее исследовать. Там крутой спуск, придется летать. Летать придется. Начинаем производить спуск. Как вы видите, тут достаточно крутой овраг. Дядя Виталя пошел первый. Сейчас уебется первый, блядь. Дядя Виталий сейчас бахнется первый. Дальше идет Никитос. Парни, наступайте в мои цветы, а? О, парни! Ребята спускаются. В следы наступаю наши. Меня сзади рюкзаком с велосипеда приминает. Ништяк, насобирал глины, блин. Ну что, парни, за яблоками? За яблоками! Та-та-та-та-та-та-та-та! Не получилось. Давай, что получилось. Дошли до нашей... Вот как там за девочки кидай. Передай другому. Да, лови. Потом. А мне уже кинуть хочется. Анди Бёрдс. Неплохо. Денис Батькович, объясните нам, какие ситуации? Какие ситуации? Пшеничное поле очень опасно для велосипеда. Чуть-чуть прокатишься, и вся пшеница оказывается намотанная. То есть вы хотите сказать, что велосипед нифига не комбайн, да? Абсолютно. Не, ну если ему прикрепить спереди что-нибудь интересное такое, чтобы собирало пшеницу, может быть и прокатило бы. Так у вас же сзади отлично собирало все. Так надо спереди. Спередка, да, еще? Да. Сейчас продвигаемся практически по полю. Ну, как видите, высокая трава какая. Велосипед
приминает, блин. Сейчас идти по вот этой штуке, ну, пару километров, наверное, точно. В этом овраге. Дядя Виталий уже с ухмылкой стоит, ждет. Ну ничего, дрова здесь хорошая, примята. Она, видишь, она примятая в нужную сторону. Решили все-таки подняться по дорожке наверх. Это называется вот верх. Виталий Сергеевич уже практически преодолел этот рубеж. Сейчас у него коричневые штаны появятся. Чуть-чуть коричневые штаны. Коричневые. Карие. С парапланом постоянно чижит. Нет, не от этого, дядя Виталий, а от напряга. Все, дядя Виталя забрался. Этот вид дисциплины называется даунхилл. Только немножко в реверсе. Ходят. Пи! Ну сразу видно, что у Никитки здоровья много. Сглазил, блядь. Сглазил, да? У Никитки здоровья много. У Никитки здоровья много, да. Пошел процесс. А, там та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да. Второй. Что, парни, как оно? Ништяк. Ништяк. Ну что, спускаемся вниз? И пару раз. Так, ну да, пару раз надо повторить. Все, поехали. Продолжаем потихоньку катиться. Неплохая, кстати, дорожка. Товарищи уже умотали вперед. Сейчас попробуем их догнать и чуть-чуть поразговаривать. Алло, притормозите чуток. Вырывается вперед, набирает скорость. Китос. Мы едем дальше, и так можно дальше. Сейчас будем искать место, чтобы присесть на обед. Оформим немножко питание наше где-нибудь в хвойном лесу. И потом, наверное, домой чухнем. Дом туда, вернее, как получается? Дом туда, по Да, идее. дом вот туда, короче, а мы вот туда уходим. Ну, значит, правильно туда идти. Ну да. Ну так получается, тупо вдоль дороги идешь. Той асфальтированной. Можно вот тут, там где-нибудь. 23:71 прошли, проехали. И вчера 30-ка, да? Короче, Не, ну это чисто вылазка не на расстояние. Я думаю, я сразу это говорил, не надо никогда обращать внимание на пройденное расстояние. Это не имеет смысла никакого. Ты запикивать задолбаешь. Ах ты, японский города в бой! как не имеет смысла? Расстояние это... культурный. Ай-яй-яй! Это ж велонагрузка, у тебя ж велопробег, у тебя... Нет смысла никакого ставить рекорды. Все рекорды уже поставлены, и толку... Для себя, Ну, для это себя. чисто Для личный себя рекорд. лучше получить какие-то положительные эмоции, в каких-то местах побывать интересно. Вот это интересно. А, блин, рекорды пройденное расстояние можно вон вокруг оскола наматывать. Зашли в лес, решили обосноваться тут. Неплохое бревнецо, чтобы посидеть, есть. Солнышко, кстати, выглянуло. Очень даже неплохо.
Вот и местечко неплохое тут обосноваться, поставить печечку. Великолепное место. Виталий Сергеевич, Что, ваше резюме? Папа выбирает место, куда кинуть печку. Да вот здесь бы кинул. Так, надо расчехлять еду. Будем потихоньку приступать к расчехлению. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Ну вот, закипело. Сейчас будем потихоньку разливать. Давай, Виталий Сергеевич. Это очень опасная процедура. Централизованно подходи. Отойти просьба, бля. Ну что, Виталий Сергеевич, скажете? Отменно. Что еще могу сказать? Отменно это значит офигенно. Только печка на автопилоте. А ничего. О, Ништяк. вегетарианская. Просто вообще. Ну, слов нету. Да, 40-15 мы проехали. В пути 7 часов 42 минуты. Это с ночевкой вместе. Нет, это только за сегодня. 7 часов. Ну давайте будем честны, половина пути мы прошли в лесу. Ну, кстати, да, это что ли считается? Это было не- Причем это в квадрате, наверное, стоит умножать. Слушайте, а Часа два. вчера, короче, 33 километра 870 метров за 3 часа 8 минут. Слабенький, слабенький. Вот через это, что у нас Я вкус думаю, бывает. нормально, в Извини самый меня, раз. Тут 40, короче, Больше не за нужно. почти